И да, представьте, я буду Хорошо. задавать вопросы. Я Залетова Арина. Мне в данный момент 16 лет, и моя главная мечта – это написать книгу. А какого сюжета, какого направления эта книга? На самом деле, я не думала над каким-то определенным направлением, но мне бы хотелось, чтобы моя работа не то чтобы была романом эпопеей, но охватывала какие-то, может быть, исторические события, а может быть, просто что-то масштабное. Наверное, не очень хорошее сравнение, но мне нравится прописанность сюжета в «Игре престолов», мне нравится, как там переплетаются судьбы героев, мне нравится, как это выполнено в визуальном формате. То есть саму книгу я не читала, смотрела только сериал, но это было безумно хорошо. А ты начала что-то говорить про книгу «Мастер и Маргарита». Да. Я раньше думала, что мне бы вообще не хотелось вплетать в свое творчество какие-то мистические мотивы. Но когда я увидела, как это сделал Булгаков в своем произведении, я подумала, что это правда хорошо. Потому что раньше меня цепляло что-то, что по большей части приближено к реализму, если говорить именно о книгах. А Булгаков так мастерски плел какие-то, может быть, библейские мотивы. Появление Воланда и его свиты. Это было замечательно. А кем ты мечтаешь стать? Мне бы хотелось писать, рисовать, но при этом, если говорить о какой-то серьезной работе, то я бы ушла в свое дело. То есть во что-то, что могло бы приносить доход такой, чтобы я смогла путешествовать по разным странам. Ты любишь путешествовать? Угу. Это замечательно. Большое спасибо за интервью. Еще раз скажи, значит, кто у нас сегодня с нами беседовал? Я Залетова Арина. Отлично. Спасибо. Прекрасно. Спасибо. Первое интервью спонтанно сказанное. Так, стихи. а я даже не знаю, что зачитать. Неважно. У меня есть любовная лирика, у меня есть... Давай любовную. Ой-ой-ой. Да-да. Сейчас я найду что-нибудь. У тебя есть в интернетном варианте? Да. Если что, сбрось мне твою страничку, я тоже сброшу. Хорошо. Так, сейчас что-нибудь найду. Ага, я пока сниму красивый камин. Вот, например, это отчасти пейзажная лирика, отчасти любовная, переплетение. Полотна тумана, раннее утро, на листьях рассыпалено, кутает лес перламутром мягких небес синего. Трель соловьиная льется, тихо приникши к ушам. Жизнь совсем скоро очнется, недолго томится полям. Легкое платье, раннее утро, в сонных очах пелена. Было б до ужаса чудно остаться с тобой навсегда. Заливистый смех и улыбка, того никогда не забыть. Даже пейзаж этот зыбкий, если тебе в нем не быть. Это любовная лирика. У меня много было раньше любовной лирики. Замечательно, давай сейчас. еще. Вот, например, не любовная, а более что-то философское, если относить к направлению. Что одному конец, другому-то начало. Хоть первый под венец тоску ведет с причала, второй не видит слез, не знает той печали. Он болен был всерьез, его не замечали. Настал его черед смеяться, веселиться. Но знайте, все пройдет, ничто вечно не длится. Прекрасно. Браво. Прекрасно, Спасибо. браво. Вот Слушай, есть еще и вот что-то? у нас такие зрители, серьезные зрители и слушатели. Критики, Вот, да. например, я писала про город, когда вышла на набережную. Я не знаю, как это стихотворение родилось, минуты 3. Тише, тихо, молчите. Город, мной названный домом, то город любви и печали. На дорогах, пропитанных дымом, затерялось стремление к дали. Что я сыскал меж разрух, что такого меж этих развалин? Ничего, но последний свой дух где-то здесь навсегда я оставил. И не нужно теперь ничего, не манит далеко без правил. В пасмурном месте, где нет своего, я свое сердце оставил. Так, что еще? Замечательно. Сейчас найду что-нибудь. Тут вообще поэтический вечер. Да, ну. Могу стихотворение, без мне поэзии. почему-то кажется, оно чем-то напоминает какое-нибудь творчество Ахматовой. Так, такое тише, любовное тише, немножечко. тише, поэзия. Минуты поэзии, тише. Уходите, прошу, уходите, пока не послышался крик. Постойте, прошу, погодите, останьтесь со мною на миг. Знаю, точно уйдете сегодня. Ранним утром, навек навсегда, я нарочно просплю до полудня, чтоб уход не застать никогда. В
палитре смешаются краски, без возни вереницы сера. Мне пуснуть сунеть без опаски, потом станет терпкая тоска. Вот есть еще, много-много любовных было. Прекрасно, прекрасно. Сейчас. Обалдеть. Да ни черта это все не забудется, но точно безумец в себе... Тише, тише, не отвлекать. Хорошо. Ребята, Да, нет? тихо. Давай послушаем, Игорь. Минут. Это никуда не Да денется. нет, Вот это миг. Вот это миг. Давай снова. Да ни черта это все не забудется, но точно безумец себе я шепчу. Кто-то уходит, кто-то останется, а время безбожно сотрет всю тоску. Буду внушать до потери сознания. Никто мне не нужен, ни ты, ни они. Вот только в потемках всякого здания твой взгляд все равно я пытаюсь найти. Не верю, но что со мной станется? Зависим, за тенью твоей влачим. В памяти облик уже расплывается, но буду всегда я тобой победим. Вот так вот. Замечательно. Браво. Браво. Вот Ну, так. вообще. Прекрасно. Умничка. Умничка. Есть что-то еще более модернистское, но можно последнее. Давай, Если давай, хотите, конечно. Хотим. Нет, Давай, давай, давай. Нет, их Так, просто слишком много. модернистская, Их, наверное, давай. больше 50 стихов у меня точно. Я просто не все Читай, вкладывала. слушай. Я сам собой брошенный, брожу меж закрытых дверей, в руке конверт всюду ношенный, с одним только словом «поверь». Бегу, спотыкаясь, скучающе, задумавшись, снова я мерно иду. Куда и во что, когда и во что мне поверит, товарищи? Спрошу прохожих на 5-м кругу. Разводят руками, уведший взгляд в сторону, все те, кто хоть раз здесь что-то искал. Не я тут один, незнанием скованный, надеюсь, что кто-то ответы узнал. У меня уже язык путается. Ну вот. Замечательно. Спасибо. Спасибо, что Спасибо. Молодец, крутая. Это чудно. Это чудно. Опять буду есть. Риша, Так, дай 5. супер. Класс. Вот такие у нас Вот такие сестренки, у нас, да, племянницы и вообще просто. А мы не умеем стихи читать. Нет, умеем. Нет, почему же нет? Ем мясо и потом буду говорить. Это что-то. Итак, мы остановились сейчас. У нас поэтический вечер, конечно. Там, где мы появляемся, у нас всегда поэзия. Но тут у нас еще это нечто. Итак, что Есенин? Есенин покончил со своей жизнью. Ну, кстати, не факт, что покончил в 1925 году. Насколько мне известно, в 2025 должна быть рассекречена тайна его смерти, потому что, насколько я помню, он ушел из жизни через неделю после того, как его выпустили из психиатрической лечебницы. Извините, если тут недостоверные факты. Я читала об этом очень давно. И перед тем, как он повесился, на его теле были видны следы побоев. То есть, вероятно, его смерть была подстроена. В отеле. Да, в отеле. Питера. Угу. И что же там случилось? Но Да, он все написал, следы идут к тому, что да. все-таки там не было не самоубийства. Да. Он написал стихотворение «Кровь, до свидания, мой друг, до свидания, милый мой, ты у меня в груди, предназначенное расстояние, расставание обещает встречу впереди». Я не помню, я не учила его, просто услышала. Что же там было? Вот. Конкретно он ушел из жизни, потому что... Нет, он не уходил, вероятно, из его самоличной жизни, но у него были проблемы с алкоголем, у него, вероятно, была развита шизофрения на почве его состояния, то есть он видел черного человека. У него была такая параноидальная настроенность. Самое забавное, я это знала благодаря фанфикам. Так что, за достоверность 100% я не могу ручаться. А как давно ты увлекаешься литературой? Хорошей литературой? Честно, хорошей литературой я начала увлекаться в начале 9 класса. А если говорить о просто увлечении чтением, это, наверное, класс 5-6. Первое, с чем я познакомилась, это японская культура. Это манга, аниме. Это потом перешла на корейско-китайскую культуру, то есть это какие-то новеллы, манхва. Мне до сих пор это очень нравится. То есть ты японской литературой тоже увлекаешься? Да. По большей части японская современная литература, но, конечно же, не все. Ну, это потрясающе, спасибо. Это просто не передать. И вот этой прекрасной девочке вот стоят вот эти родители, которые взрастили этот цветок. Мы старались. Браво, браво. Это прекрасно, это прекрасно. Такие юные родители, такая юная, красивая, мудрая девочка. Спасибо. Это прекрасный вечер. Среди современного